Пара номер 6. Наталья Бочкарева и Александр Литвиненко. Венский вальс. Незнакомая ваша рука. После тревог спит городок. Я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часок. Хоть я с вами совсем не знаком и далеко отсюда мой дом, я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите хоть слово, сам не знаю о чем. Будем кружить, будем дружить. Я совсем танцевать разучился и прошу вас меня извинить. Утро зовет снова в поход. Покидая ваш маленький город, я пройду мимо ваших ворот. Александр Литвиненко и Наталья Бочкарева.